Всем привет. В общем, такая проблема у крузоводов, именно у Chevrolet Cruze водов. Такая проблема встречается, как стук в задней подвеске. Вроде меняют сайлентблоки, балки, не помогает. Меняют амортизаторы, не помогают. Меняют, значит, отбойники амортизаторов, тоже ничего не помогает, но стук остается. У меня тоже такая проблема, я с ней уже давно, ну вернее очень давно, наверное, года полтора, а может даже и два. Пробег у меня сейчас на машине 312 тысяч. Вот. И посоветовали мне поменять сначала, поменять направляющие суппортов. Вот такие вот направляйки, резинки, все. Смазка идет в комплекте, ну как обычно. Вот такой фирмы Франкит, если правильно называется. Вот не знаю, сейчас поеду, попробую поменяю. Если в подвеске стук пропадет, то будет здорово. Я об этом расскажу чуть позже.